Так, свердловина номер 2 клесів водоканал, глибина невідома, огляд свердловини на обвал чи застривання, щось з цієї свердловини не то, арматурка йде, і десь вона щось вперлась. Зараз ми перевіримо цілісність труби і там, де повинно бути зеркало. Зеркало ми не бачимо. Сіть патріоти. Всі поголовки. Всі поголовки, зеркало ще и димой, димой. Давай, за, за метраж. Метраж, водичка, Водычка, все, верно. Тут вона и повинна будет. 3. Я понял. Вода на месте, все тут, все в порядке. Арматура не бачу, но она где-то... О, есть, да, опускайся, да. Давай, давай, трошки опускайся вниз. Сейчас я замечу, где вода? Одиннадцать. 11 ну так как и должна быть на той тоже 11 давай наверное, перейду потом э, перестегнем оп арматурка идет а э, сколько метров арматуру сюда

пошел. пошел да, туда. да, да. А как она оказалась там? Может, мы зацепились, как-то перевернул камеру. Метражики. Это переход. Но это еще не граница. Все нормально. Ага, 25 лет. Не нормально, поехали. Макс опасно уже идет. Понятно, да. Да. Арматура. Ну где той хернй а. да, то то и шеф уже будет? Да той мы не той с арматуры не пойдем. О, это камень. А, а. Ну-ка, преподавать выше. Или фильтр, фильтр. Я не бачу, это не фильтр. так дырки. что-то что держи? Не, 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 то так. А целая дырки дыр? Нет. А вот вся. дырка? Ну ну еще раз покажись Ну блин. Больше, больше похоже на гранит. Дырка. Стоп, вот ради. Так. 23. Вот. Так же само, как и там. Поехали. Теперь <звучит> я уже повожу тогда... Ну. Я <звучит> А, Смещение колонны. Китиш какой-то. Тебе не показалось, да? Ну, Клона ушла. Поехали дальше. Томки может быть этот. Крокодил? Все. Все. Макс, нас загнуло. А ну-ка давай поднимаемся выше. Куда загнуло? Цель блядь. Да нет. Дно это железо. Дно вот она типа уход стакан этот уход давай давай колонна трошки отошла от гранита но проход в нее есть и выгибает камеру надо вынимать арматурину мы не А ну она где-то сбоку ну явно ось внутри чистая вода нормально то есть приток воды есть и вы понятно что вы ее не наполните Она скважина безфильтровая, на гранит. Як вы ее наполните? Все понятно. То есть можно сюда влить любое количество воды. Yeah. Воды помогают. Мы сюда и выкрипожарки. А що <станкл> вы насос тыкали? Вы не могли просто опускайте насос и mm. пользуйтесь. Я точно не знаю, яка ситуация. Мы главное сейчас проверили, я тоді вже буду узнавать, что за Опускайте. Як вони арматуру туда вхуярили, до сих пор не могут. Но... я не думаю, что она будет вам мешать. Во-первых, она мешать не будет, а во-вторых, надо ее просто силой выдернуть и все. Никаких. лебедку взять. Арматура. Завтра приходите, там хлопцы на месте, возьмите же с собой там трубы, что вам треба. Куда она? Она сейчас Да, да. Ничего страшного, давайте три палки по три метра и соединение, потом тройник, что там еще повороты. Да, посмотрите, что, что вывести. и завтра... И, вы и, и на какой длине? К, в, любой, в любой момент. Я да, я вам сброшу телефон. Ничего вы не разорвете в Вот Пользуйтесь, я никаких не вижу насос на сколько войдет, на у вас вот А на все Ну, сейчас мы видим... 22, 23. Э, Нет, 22-23 это, это э -э. переход. То есть Той переход смещения. Переход э, до смещения сейчас, сколько у нас метров сейчас? Я вам видео это все пришлю, вы ну, все конечно, сами рассмотрите. И и и и О, ну да, да, это мы и переживаем. Так. О, и вот смещение, бачите, раз и ушло в сторону. Ну где смещение, мы не запхаем. Вы запхаете. Запхаете? Да, Я да. что конуса сделаете. Ну да, да, конуса сделаете и в обхале. То есть смещение, если было такое смещение, что мы камерой ну, не зашли, а мы, дальше, мы, мы, дальше мы, ну, мы дальше можем идти, да. То есть мы же идем дальше. Просто опускайся в дно. Давай уже дойдем еще раз до дна. Ось, ось до, до этих пор. Вот, соскочили. И вот здесь мы соскочили и пошли дальше. То есть чисто теоретически. А там вообще океан. Да, метраж какой. -то. 24. До 24 метров можете опустить. Все, но а алкоголь. вообще еще а мы проскочим эту ферму. а если вы про, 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 про вниз, мы ну сейчас попробуем еще раз. Внимание, вообще не... Он это уже Вот это уже Ну, то уже... не, туда пхаться. То есть, метра. 23-24 метра. Сколько сейчас? Сейчас скажу. 25, 24, 24, да. 24 метра. 24 метра ставьте и все. И как того этого да, перехода, чтобы туда не лезть и взять. И как 24, ну и там еще, скорее всего, под ним 10 метров. Ну, если она такая, как там, то у вас скважина, ну, плюс-минус, одна только 70 метров, А здесь все, что мы чистили, там они плюс-минус 40. А ну, да, может, Сейчас трошки попробую пройти. Давай. Под, под разными углами. Возможно, это просто от смещения есть откол еще один. Так как у бабульки что-то... Я так думаю. Не, ну, чувствую, что, -то, что -то, тыкаю. Ну, как по этому... Да, куски прям... Да, давай давай чей. Чей. еще разок. Что-то типа океан. Тут пещера какая-то образовалась. Тут ну явно да. как камни лежат. она больше, но вот, это вольлось, вот эта пещера была. Смотрите, значит, если вы сюда воду льете, то значит водоносный слой открыт. Уже даже в этом месте. Если он открыт, то зеркало, ну здесь 11 метров, выше поднять воду будет весьма проблематично. Соответственно, вы можете, если там, например, две пожарки подогнать, она подпрыгнет, даже начнет выливаться, но то ну, просто бульк ну, да, и сразу. Я, да. я рассказываю, вот в водоводку, отсюда вода пошла, мы. Стой! Я понимаю. А да. да. то, вод... какие какие то есть такие уход, такие приход. То есть водоводка. Все, понял. Единственное, что, ну. Э -э может быть пару метров не хватит, чтобы вода не заканчивалась. Ну просто краном выставите поток, который, когда вода не заканчивается. Ну, что то попали в это самое, в Я думаю, что в полном... Короче, пол мы можем ее и запускать, и мы, мы можем ее пользоваться. Я, я позже, никаких да. не вижу критических там, ну реально, видите, вода чистая. Там посмотрите, когда мы делаем съемку, там видно, где, а где насос стоит. То есть идем мутняк, там только бульк, и мы понимаем, что вот это был насос, вы выбирали воду, то есть наколомутили ее. А ниже там чисто то есть там даже насоса нет, не было никогда. Поэтому тут...